Россия увеличила экспорт угля в январе-августе 2025 года. Давайте соответствующую цитату. Порадуемся за угольщиков немножечко. Для начала начнем с того, что порадуемся за угольщиков. Экспорт угля из России в январе-августе 2025 года вырос на 2% к показателю сопоставимого периода прошлого года и составил 135 миллионов тонн. Это следует из данных Центра ценовых индексов, с которыми ознакомились ведомости. В августе поставки российского угля за рубеж увеличились сразу на 7%, в годовом выражении до 18 миллионов тонн, следует из статистики агентства. Ну и в разбивке по импортерам картина выглядит следующим образом. Давайте глянем. Вот. Турция прям даже не знает, что это у них произошло. У них произошло ввод 2 блоков угольной электростанции, причем блоки такие по 600 мегаватт каждый. И, разумеется, уголь надо везти так, чтобы не тратить слишком много на логистику, через Черное море проще всего. Заодно и наши южные порты немножечко почувствовали облегчение, загрузка пошла, значит, есть работа, значит, есть прибыль. Ну, Южная Корея, я так понимаю, там и погодные условия тоже сказались, потому как мы туда... Правда, Южная Корея — это такой мелькающий немножко потребитель, который с 22 года не совсем понимает, он с красивыми или с умными, вот он вот с кем хочет в этой картине быть. Ну, тем не менее. Ну, Китай можно прокомментировать, что Китай — это у нас, в принципе, крупнейший импортер нашего угля. Пока да, хотя Индия многое обещает, но... Ну, у нас пока поставки трейдерам, но Индия, как я понимаю, поставки в Индию у нас даже сократились, притом на 29% до 13,4 миллионов тонн, то есть меньше было поставлено, чем в Южную Корею. Вот, поэтому я даже не знаю, Индии постоянно выдают какие-то авансы. Ну, в Индии сложно, у нее растет собственная добыча, до миллиарда тонн они уже добрались. Нам на зависть, чтобы мы задумались о том, что можно, что нельзя. У них и избыток энергетического угля и проблема с углем коксующимся. А у нас, насколько я понимаю, как раз по коксующимся углям в этом году такой приличный минус, около 9%. Ну, можно так еще... Все и сложилось. Можно как раз сейчас показать график, что у нас там происходило в течение 24-25 годов с экспортом угля. Это, опять же, опираясь на данные вот этого агентства. Ну, как сказать, у нас, я так понимаю, сентябрь 24 года был такой довольно-таки провальный, хотя, с другой стороны, сентябрь — это, в принципе, месяц, когда снижается энергопотребление, как-то не очень жарко становится, производство электрической энергии снижается. Может, и в этом году тоже сентябрь покажет резкий спад. Пока не подвели еще итоги. Ну, это, как вы видите, миллионы тонн, не миллиарды долларов. Со стоимостью в этом году, конечно, хуже, чем в минувшем году. Какой процент угля продается населению от общего потребления в России? Ну, Хороший вопрос. Но у нас нет этой статистики. У нас известно, что приблизительно половина из добытого угля остается в России, остальное экспортируется. А поскольку у нас нет статистики количества котельных, не говоря уж о частных потребителях, то, разумеется, мы ничего сказать не можем. По-прежнему мы ждем, когда появится государственная информационная система в Министерстве энергетики или в Министерстве ЖКХ. Министерства ЖКХ нет, значит, в департаменте ЖКХ Министерства строительства. Ну, этого тоже нет. По приблизительным данным, в России 48 тысяч котельных, но в эти данные не входят котельные ведомственные. Министерство обороны, Министерство здравоохранения и Министерство просвещения, Министерство спорта, которые имеют свои всевозможные ФАПы, гарнизоны и так далее, и так далее. Поэтому как у нас с углем внутри? Зато у нас есть возможность говорить, что у нас очень низкоуглеродный баланс. Забывая добавить производство электрической энергии. Про тепловую энергию в России мы знаем мало. Ну, я так думаю, что... Я так подозреваю, если что, нам можно задавать вопросы. Это вот как раз зритель задал вопрос с помощью QR-кода, который вы видите в углу своих экранов. Вопросы, замечания, предложения, все приветствуется. По возможности будем зачитывать и отвечать. Я так подозреваю, что все-таки имеется в виду именно населению как частным потребителям, чтобы там в доме топить и так далее. Ну да, нет статистики. Не видел такую статистику. В принципе, у нас основные потребители — это все-таки электрогенерация и металлургия. У нас все-таки 2/3 добываемых в России первичных ископаемых энергетических ресурсов расходуются для производства тепловой энергии, о которой статистики у нас нет. У нас все хорошо с электрическим балансом, а
Как мы производим тепло, мы не в курсе. Это неинтересно, оно не зеленое. Ну, перейдем тогда к голубому топливу. От черного золота перейдем к голубому топливу. Ну, еще раз, вот эта предварительная статистика именно по объемам вывоза, что у нас творится с самой отраслью в прибылях, не в прибылях, ну, наверное, ближе к концу года будет окончательно понятно. Прокомментируйте анонсированные поставки топливных пеллет в Китай. Теперь пеллеты подорожают сильно. У нас есть союз производителей топливных пеллетов в России. На российский рынок он не работает, поэтому что куда он поставляет, другой статистики нет. Интересно, у нас потребление внутри страны хоть сколь-нибудь заметное есть? Нет. Хотя были решения президента соответствующие, но никто этим заниматься не стал. Оно тоже не зеленое? Оно зеленое, но, видимо, какое-то не такое. Я просто на всякий случай напомню, что у нас ежегодная санитарная рубка леса, то есть то, что остается после пожарищ, больные деревья, составляет 17 миллионов кубометров. Вывозится, вырубается это за государственный счет. Конечная точка всей этой древесины, свалки, полигоны твердых коммунальных отходов. Пеллеты мы не производим. В эту статистику не входит санитарная рубка всех наших компаний, имеющих протяженную инфраструктуру. Российские железные дороги, Россити, Транснефть, Газпром и так далее. Там вырубка идет на основании 44-го ФЗ, проводятся тендерные отборы, кто-то что-то рубит, куда-то вывозит. Конечная точка – свалка. По оценкам специалистов, до 30 миллионов кубометров леса в год мы вырубаем и отвозим на свалку. Некоторые скептически настроенные товарищи говорят, что там еще присутствует коррупционная составляющая, но мы же в это не верим. Ни в коем случае. Обязательно лес везут на свалку, как по-другому. Нефть не топливо, топить можно и ассигнациями. В мире про это забывают. Ну, ладно, это философский вопрос. Если позволите, не будем углубляться. Если у вас есть возможность какой-то доступное, легко перемещаемое топливо предложить вместо нефти, вы предложите. Пока таких не наблюдается, по крайней мере, настолько распространенных и широко используемых. Ну и тем более, если уж говорить там совсем про нефтепродукты, такие темненькие, вот мазут. Стокгольм отапливается мазутом, Мурманск отапливается мазутом. Так бывает. Не везде успевают с газопроводами. Не всегда удобно везти уголь. Мазут все-таки достаточно калорийно, удобен для хранения. На Кипре отапливают мазутом. Ничего страшного. Я, кстати, напомню страшную вещь. Жутко, кстати. В Саудовской Аравии 5 миллионов тонн, 5 миллионов баррелей в сутки используются для производства электрической энергии. Там даже не мазут, а просто нефтью. Нефть используют для производства электричества. Так что это, знаете, вопрос про газификацию новостей нет. Вот. Только есть. Дмитрий, есть наш постоянный Петербургский зритель. международный газовый Да. форум, как же может не быть новостей? Конечно. Я предлагаю, раз общественность требует, перейдем к этой теме. Собственно говоря, про Питерский газовый форум поговорим. Действительно, серьезное отраслевое событие. Приятно то, что нет такого огромного объема официоза, не едут руководители государств, собираются специалисты отрасли и между собой что-то аккуратненько выясняют. Намечают проекты, подводят итоги, это хорошо. Представители органов власти приезжают. Собственно говоря, мы сейчас весь спектр осмотрим. Весь это вряд ли 3 дня шел форум, тяжело будет. Постараемся. Попытку сделаем. Хорошо, так, все. Начнем вот с чего. Мы твердо знаем, что всем страшно интересно, сколько газа закачано в подземные хранилища Украины. Сколько газа закачано в подземные хранилища Европейского Союза вообще, Германии в частности. Как во Франции. Как там дела? Там все ли нормально? А то новости, 75% закачаны в ПХГ Германии. Переживет ли Германия эту зиму? Дорогие друзья, а никому не интересно, а что творится с подземными хранилищами газа на территории Российской Федерации? Давайте мы... О скучном. Да, о скучном. Нам просто вдвоем это интересно. Мы решили вам тоже рассказать. А то как-то... Вдруг кого-то заинтересует, что происходит в России. Это странно. Это такое предположение просто... Ненаучное. Ненаучное, абсолютно. Давайте цитатку соответствующую и пару слов на эту тему скажем. Про подземные хранилища, да. В дни
Петербургского международного газового форума 2025 года компания довела, «Газпром» в данном случае, довела оперативный резерв газа в подземных хранилищах России до 100%. 73 целых и, они так пишут, но 17 миллиарда кубических метров. Это абсолютный исторический рекорд. Потенциальная максимальная суточная производительность ПХГ составляет 858,8 миллионов кубических метров. Для понимания, зимой иногда в отдельные сутки потребляется 2 почти что миллиарда кубических метров. Поэтому вот такой резерв суточный – это не блажь, это у нас необходимость. И, кстати, этот показатель, насколько я знаю, собираются довести до миллиарда. Но последние 2 года показатель не растет. Но, правда, за последние 25 лет он вырос примерно на 320-350 миллионов кубических метров. Это просуточный отбор. Ну и мощность хранилищ, подземных хранилищ газа тоже выросла. Насколько, если хотите узнать, можете ко мне на телеграм-канал подписаться, или просто зайти. «Нефтегазовая игра» называется. Я там сегодня эти данные выкладывал. Это тем, кому интересно, что вообще в России происходит с газом, а то ни Европа, ни Украина, как-то скучно, я согласен. У нас к зиме, тьфу-тьфу-тьфу, по крайней мере, в плане запасов газа готовы. 100%. Надо было закачать, 100% закачали. Буднично, скучно, никому не интересно. Потому что даже Миллер сказал про Европу, но цифры про Россию не привел. Дорогие друзья, если его спрашивают постоянно про Европу, как там дела в Европе, если читают в основном новости про Европу и не читают про Россию. Да и подают в основном новости про Европу. Как там в Прибалтике закачали газ, почем газ. Очень. Как в Испании с СПГ, как... По регионам рассказывать о том, что у нас происходит, казалось бы, должно быть интереснее. Но интереса нет. Тут наши подозрительные зрители спрашивают, вы уверены, что эти 17 миллионов тонн, наверное, кубических метров, вывозят на свалки? Это, скорее всего, по бумагам. Да как вы такое можете думать-то, а? Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй вам. Нет, что вы, обязательно вывозят. Так все и происходит. И нет централизованной компании, которая бы этим занималась. Есть тендеры, есть 44-й ФЗ. Кто следит за исполнением 44-го ФЗ, я не в курсе. Но я уверен, что все довозят до свалок. Все. Сергей Цивилев, министр энергетики Российской Федерации, принял участие в церемонии ввода новых мощностей по производству оборудования для газовой отрасли в 7 регионах страны. Это мы все еще о скучном, о том, что тут у нас происходит. А то ничего не строится, ничего не вводится. Не зачитывать, потому что текст будет... Не-не-не, мы просто сейчас давайте списком вывесим, чтобы оценили. И потом на ВК, кстати, и по-моему, на других ресурсах можно будет пересмотреть, поставить на паузу и прочитать, что это за объекты. И там еще одна страничка есть. Давайте сразу следующую страничку. Мы зачитывать не будем, правда. Это долго и... Это специально для любителей повторять про Юру и полимеры. «Газпром» ввел в эксплуатацию самое современное и крупное в России предприятие по производству турбинных лопаток. Нет, тут надо, конечно, сделать оговорку, что как это удивительно, что все вот эти объекты вводятся строго к таким большим мероприятиям. Это все шутили, что при Союзе все только по праздникам делалось. А тут само собой получается. Просто само собой. Но наша ирония не отменяет того факта, что здорово, что предприятия вводятся. Давайте цитатку про эти лопатки и пару слов про лопатки скажем. А тут лопатки, кому это нужно? Литейный комплекс в Тульской области. Высокотехнологичное специализированное предприятие по выпуску лопаток для промышленных, энергетических и судовых типов газовых турбин. Такие турбины «Газпром» использует в составе газоперекачивающих агрегатов на объектах добычи и транспортировки газа по всей России. Мощности нового предприятия способны полностью обеспечить потребности «Газпрома» в лопатках для газоперекачивающих агрегатов. В Тульской области будут производиться более 50 наименований продукции. Серийный выпуск начнется в 2026 году. В дальнейшем будет осуществляться производство лопаток и для новых типов установок. Что за лопатки? И в чем? Мне кажется, надо пояснить. Лучше всего было бы начертить. Чертить не будем. Я предлагаю просто объяснить. Представьте себе газовую турбину. И на ней такие такие штучки. Это лопатки. Именно в них приходит струя газа. Именно они заставляют вращаться ротор.
тепловое, механическое воздействие, вот все это про них. Они должны это все выдерживать. Ну и, в принципе, это действительно расходный материал, потому что срок службы в таких условиях, там и температура, и давление, и, в общем-то, много всего и сразу. И самое тяжелое, что иногда и механические какие-то, не все песчинки убраны, а при тех скоростях, на которых они вращаются, ну, это, можно считать, пулепробиваемая какая-то вот история. Поэтому ремонтировать приходится часто. Ремонтировать сложно. Это аэродинамические вещи, это отливки очень непростые. Нет информации, являются ли эти лопатки монокристаллическими. Тут высший пилотаж, который демонстрирует Siemens и General Electric, ну, надеюсь, что чуть позже техническая документация какая-то появится. Нас тут задают смежный, так сказать, вопрос, который позволит вот от этого перейти к следующей подтемке. Если был двигатель с КПД 70% от внешнего источника нагрева, насколько изменился бы мир? Да, и КПД преобразований в мире какой средний? Ну, если мы про двигатель внутреннего сгорания, там что-то до 40%. Вопрос, там около 40. Да, а если мы возьмем какую-нибудь парогазовую установку, там, ну, как раз 70% и получится. Да больше получится, потому что у современных уже к 90 подкатывает потихоньку, так сказать, при одновременной выработке тепловой и электрической энергии КПД электростанции целиком 85%, в общем, уже не фокус. Ну, надеемся, как-то ответили. КАМАЗ. Я же обещал, что вот прекрасный вопрос, который позволяет перейти. КАМАЗ представил новый междугородний автобус. Это вот как раз все еще в рамках форума. Большого класса на компримированном природном газе, то есть сжатом природном газе, который был разработан по заказу «Газпрома». Ну, собственно говоря, у КАМАЗа с «Газпромом», давайте цитату, не цитату, а список пока повесим. У «Газпром» периодически газомоторную технику заказывает, там что-то 200 машин на СПГ работающих было куплено в этом году. Собственно, он для перевозки на дальние расстояния большого количества людей, даже в условиях Крайнего Севера, роботизированная коробка передач, 6 газовых баллонов с запасом, обеспечивающих запас хода 500 километров. Можно дополнительные поставить, будет вообще 650 километров. Красота. Нет, кстати, без шуток. Представьте, закачали, и в условиях Крайнего Севера 500 километров можете ехать. Это очень хорошо. А за вами может ехать еще маленький ПАГЗ, который будет вас периодически подзаправлять. Это можно с работы мотнуться в ларек за сигаретами на Крайнем Севере. Да. Ну, хотя, смотря как далеко ларек располагается. В некоторых случаях ларьки могут быть за 1000 километров. Тогда нужно больше баллонов повесить, и тогда получится. Ну, это, опять же, это к вопросу о том, что делается. Вот, например, газомоторная техника делается.